В огромном стеклянном здании бизнес-центра SkyTower царила привычная утренняя суета. Сотни людей в дорогих костюмах спешили к лифтам, держа в руках телефоны и чашки кофе. Они говорили о сделках, о клиентах, о прибыли, о всем, кроме людей, стоящих в стороне от этого блестящего мира. Среди них, тихая и незаметная, шла пожилая женщина в серой униформе уборщицы. Ее звали Анна Петровна. Каждый день она приходила сюда еще до рассвета, чтобы успеть вымыть полы, прежде чем офисы наполнятся людьми. Ее спина болела, пальцы были в трещинах от чистящих средств, но она никогда не жаловалась. Она просто выполняла свою работу, тщательно, с достоинством, как будто полировка этих мраморных полов имела для нее особый смысл. Тем утром, когда все началось, Анна Петровна вытирала стеклянную дверь конференц-зала. В этот момент мимо проходил Данила Орлов, молодой и самоуверенный менеджер по продажам. Его костюм стоил больше, чем месячная зарплата Анны Петровны, а его громкий смех всегда сопровождал его шаги. Он увидел женщину, нагнувшуюся с тряпкой, и громко сказал коллеге: «Смотри, вот она, хранительница наших успехов. Если бы не она, мы бы утонули в собственных следах». Толпа сотрудников, стоявших рядом, засмеялась. Кто-то даже захлопал в ладоши. Анна Петровна не подняла глаз, просто продолжала вытирать стекло. Но Данила не остановился. «Эй, бабуля», — сказал он, подходя ближе, — «может, тебе премию дать за скорость? Или веник с автопилотом?» Смех вокруг стал громче. Кто-то достал телефон и начал снимать. Анна Петровна медленно выпрямилась. На ее лице не было злости, только усталость и легкая грусть. Она посмотрела прямо в глаза Даниле и спокойно сказала: «Молодой человек, не унижайте труд, который кормит вас. Вы ходите по чистому полу не потому, что вы великий, а потому, что кто-то молча вымыл за вами грязь». Эти слова прозвучали тихо, но отчетливо. Смех сразу стих. Однако Данила лишь фыркнул. «Да бросьте, это просто работа. Мы тут деньги делаем, а вы тряпкой машете». Анна Петровна улыбнулась. «Иногда тот, кто машет тряпкой, чище того, кто машет языком». Эти слова будто ударили по залу. Кто-то в толпе кашлянул, кто-то отвел взгляд. Данила почувствовал, как его щеки заливает жар. Он хотел что-то ответить, но из дверей вышел директор компании, господин Михайлов, человек, которого все уважали и немного боялись. Он все слышал. «Орлов», — сказал он спокойно, — «зайдите ко мне после собрания. И принесите отчет по продажам. Полностью, без оправданий». Данила побледнел. Директор повернулся к Анне Петровне и с легким поклоном произнес: «Анна Петровна, спасибо вам за труд. Без вас этот офис не выглядел бы так, как сегодня». Она слегка кивнула и ушла, ничего не отвечая. Но история на этом не закончилась. Дефис. Через неделю в компании объявили конкурс «Лучшее предложение по улучшению корпоративной культуры». Большинство сотрудников восприняли это как формальность. Однако Анна Петровна, к удивлению всех, подала свою заявку. Ее листок был написан аккуратным, немного дрожащим почерком. На нем было всего несколько строк. Больше чем, если бы каждый из нас относился к чужому труду так, как к своему, здесь было бы чище не только на полу, но и в сердцах. Когда директор читал эти слова вслух на собрании, в зале стояла тишина. Люди опустили глаза, многие вспомнили тот случай в холле. «Победителем конкурса становится Анна Петровна», — сказал директор, — «ее слова станут новым девизом нашей компании». Толпа аплодировала, кто-то даже встал. Данила Орлов сидел в конце зала, сжимая кулаки. Ему было стыдно, как никогда в жизни. После собрания он подошел к Анне Петровне. «Простите меня», — тихо сказал он, — «я был дураком». Анна Петровна посмотрела на него с легкой улыбкой. «Главное, понять вовремя», — ответила она, — «дураком быть не страшно. Страшно остаться им». С того дня Данила изменился. Он стал вежливее, внимательнее к людям. Он даже предложил создать внутренний фонд помощи для низкооплачиваемых работников. И когда кто-то в офисе случайно уронил кофе или мусор, он первым поднимал и вытирал, не дожидаясь уборщицы. «Что ты делаешь, Орлов?» – однажды спросил коллега. «Делаю то, что должен», – ответил он,
чищу не пол, а свою совесть. Дефис. Время шло. Анна Петровна продолжала работать. Ее уважали все, от стажера до директора. Люди стали здороваться с ней, приносить чай, помогать донести ведро. Однажды утром она не пришла. Ее место у стеклянной двери пустовало. Люди начали спрашивать, где Анна Петровна. Через час пришло письмо от директора. Больше чем, дорогие коллеги, Анна Петровна ушла на заслуженный отдых. Она проработала у нас 17 лет. В знак благодарности компания открывает ежегодную стипендию ее имени для детей-сотрудников из малообеспеченных семей. Зал аплодировал. Вечером того же дня, когда солнце уже садилось за окнами Скайтауэра, Данила стоял у двери, где когда-то насмехался над ней. На полу стояло ведро, аккуратно вымытое, и рядом записка. На ней было написано: «Больше чем, не бойтесь пачкать руки, если делаете добро». Он улыбнулся сквозь слезы. Дефис. Прошел год. В компании изменилось многое, больше уважения, меньше показного блеска. На стене при входе теперь висела табличка. Больше чем, чистота начинается с уважения, Анна Петровна. Каждое утро новые сотрудники останавливались у этой надписи. И многие задумывались, кто она была. Тогда старые работники рассказывали им эту историю о женщине, которую унизили, и которая ответила не гневом, а достоинством. Дефис. И в этом была ее победа. Победа человека, который доказал, сила не в громких словах и не в дорогих костюмах. Сила в умении остаться человеком, даже когда другие забыли, что это значит.